Значит, меня зовут Носкова Надежда Ивановна. Сейчас я живу у мамы, потому что она парализованная. На Шевская 55, это поселок Дзержинского. Самарская, угол проселочный. Мамин дом и соседи, которые окружают, в самое низкое место. Почему? Потому что, как выборы вот в советское время, дорогу подсыпали щебенка, и получилось, что уровень земли на дорогах на метр поднят относительно уровня земли во дворах, прилежащих и нашим. Вот. Когда идут ливневые дожди, вот, нас затапливает, мы всегда переживаем. Я обращалась не неоднократно... Раньше была сделана ливневая канализация, которая работала в советское время, когда Советский Союз распался, это все забросили. Никто не финансирует. Я неоднократно обращалась по этому вопросу. И в рай и в город администрацию. Вообще везде. Вот перед выборной кампанией, когда была Гриневецкого, я и к нему тоже подходила. Говорят, везде финансирования нет, денег нет, ничем помочь не можем. Вот. вчера шел сильный ливень ночью вчера, вот и нас естественно, э, да, затопило даже не только, потому что ливень, э, ливень сильный был, а потому что из городской канализации там забит э, этот коллектор или что и оттуда вытекает вот эта вот вся э, грязь, гадость и течет, э, текла просто очень сильно в наши дворы, затопила дворы, затопила дома. Во всем доме вот у нас, у соседей был уровень воды, ну, сантиметров 12 во всем доме. Грязь, вонь и все остальное. И слава богу, мы, вернее, мы звонили ночью везде, эти гор канализацию Ну, в общем, во многие службы, вот, никто нам помог, не, помочь не мог. Сегодня приехали из аварийной службы. Аварийная служба, да? МЧС. МЧС. Вот, и откачивали воду очень долго, потому что и в погребе вода, в люке, где это сам водопроводная вода, там еще, в общем, везде вода, во дворе, во дворе вода, и э, долго они ее откачивали. Спасибо им, потому что остальные вот, э, звонили в эту, как его, канализацию, даже никто не появился. А эти ребята, слава богу, вот сколько времени э, откачивают и помогают нам, чем могут. аварийно-спасательным отрядом Главного управления Государственной службы по чрезвычайным ситуациям производились работы по ликвидации потоплений жилых зданий по улице проселочной было потоплено 6 домов подразделением аварийно-спасательного отряда было от, откачана воды э, около 350 метров кубических. Вот, от, откачивалась как со дворов, так и откачивалась вода с подвалов. Вот, людям оказана помощь э, спасателями. Также были очищены частично ливневки для отвода воды с жилых зданий. Зам. начальника спасательного отряда по вопросам чрезвычайных ситуаций. Главное управление государственной службы по чрезвычайным ситуациям подполковник Романюк Руслан Анатольевич. Меня зовут Коверга Ольга Николаевна. Вчера, начало седьмого, когда начался дождь, дождь фактически был не сильно большой, у нас здесь побольше дождей бывали, и не одни сутки шли, и такого никогда не было. Я обратила внимание, что у соседей в огороде стоит вода. Выглянула в окно и увидела, что идет поток воды под напором, мне под ворота. Эта вода начала залила весь двор, через выгребную яму пошла, душевую кабину, через унитаз, фонтаном била, вся вода была в доме, во дворе, плавала все, что можно. Дверь уже открыть нельзя было, во двор зайти нельзя, вся вода стояла. Звонила во все службы, куда только могла, обращалась. Вчера вечером, звонила сегодня утро, кроме МЧС никто не отреагировал. Ребята приехали, спасибо им большое, откачали нас, спасли насколько могли. Сейчас с утра звоню в горканализацию, канализацию, потому что это конкретно канализация, характерный запах, характерный цвет и все соответствующее этому. Слюка до сих пор течет вода. Только что звонила диспетчеру, обещали, правда, через 20 минут прислать машину. Не знаю, пришлет или нет, потому что это я слышу со вчерашнего вечера. Вот, пожалуйста, снимайте. Вот вкус. Вот вкус. Вот уровень воды. Вот он стоял. Уровень воды. Вот. Здесь вот повидно вот уровень воды, все это было залито, там вода стояла еще выше, и сквозь ворота все это проходило во двор, все это было залито, все это плавало, вода была в доме, просто тихий ужин. я только что звонила опять дежурный. И что? При мне, правда, она перезвонила, при мне она перезвонила и сказала, что бросайте все, езжайте на Я Говорю, я вам с утра звоню, вызываю, обещаю, обещаете машину, где она? сколько ее еще ждать? Я говорю, сейчас опять, я говорю, дождь, опять нас дольет, я потом пождать. Это ужас какой-то. Вот, поднимайте, я откачиваю из гаража, вот, снимайте вот сейчас. Вот это вы снимали? Тут такой поток издачи Я вообще я такого в вообще... жизни... Люди реально плавали. Они через окна из дома прыгали. Вот в этом участке, вот. Это все канализация.